Мир вам, брати, сестри! Видно, що на вулиці Слизько, да? не всі поки що ще добралися сюди, але ну, ми будемо починати наше служіння і давайте загальним співом Ісус. Чому потрібен? тым мы не... Тому, кто был поруч, Христос Слава, Слава Богу! Давайте тогда вместе помолимся в начале нашего служения. Боже наш, мы благодарны Тебе, что ты всегда с нами, что ты никогда нас не оставляешь. Мы благодарны тебе за ту надежду, за то упование, которое Ты подарил там, нам на кресте, даровал нам жизнь вечную. Благодарим тебя за то, что Ты прощаешь нам наши грехи, мы можем обращаться к Тебе. Мы благодарны Тебе за то, что Ты их не вспоминаешь, Господь, и мы имеем эту надежду, что и несмотря на все эти сложности, на всю нашу жизнь, мы и там будем с Тобой на небесах. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что Ты благословлял нас на эту неделю, за то, что хранил, оберегал нас и наш город также, Господь. Мы благодарим Тебя, несмотря на то, что сейчас на улице такая погода, скользко, холодно, мы можем находиться в доме Твоем, слушать Слово Твое. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что Ты... Отвечаясь на наши молитвы, мы видели ответы на протяжении всей прошлой недели на наши молитвы, что ты нас и поддерживал, и подкреплял, и отвечал на наши вопросы, молитвы, размышления. Ты питал нас и духовно, и физически. Несмотря на эту войну, мы не нуждаемся, Господь, в этом, как в других странах, Господь.